Всем привет! Если вы потерялись в лесу и очень хотите пить или есть, смотрите, видите, гриб, а в нем водичка, она пресная, можно попить. Но я, слава богу, не потерялся, пить не буду, блядь. Так это желтое. Но все же, можно попить. Кстати, и вот гриб растет какой-то. Что это за гриб? Белый? Белый, пожалуйста. Не отходя от кассы, как говорится. Ну, белый можно сырым есть.